ЖД Северный. Красивый верх. Вот там станция метро, проход прямо сюда, здание вокзала. Вот это типа зал ожидания. Лесенка. В метро, кстати, нет вот таких штук вообще. И ты с коляской с детской должен больше нести. Молитвенная комната, вокзал. Вот, собственно, зал ожидания, который побольше, крупный. Выход к поездам. Вокзальная станция. Станция Георгиева площадь. Ну, собственно, весь вокзал. Сейчас, говорят, было еще хуже. Сейчас тут открыли, видите, тут магазинчик сувенирный, кафешечка есть. Стоят визинговые аппараты. Комната матери и ребенка. Добрая столовая. Та самая, где советские цены. Тоже про нее писали, что очень даже неплохо. Ну, собственно, все. Если ты не идешь в зал ожидания, то тебе надо выходить к вокзалу. Там вот камера хранения. И как бы все. Вагон СВ. Температура. Не видно. Вагон номер 11. Здесь окошечки. Мест откидных нет. У нас 4-е купе. Спальный вагон. Старая модификация после ремонта. Окошечко. Вот. У нас управление. Есть розетка 220. Багажная полочка. Окошко напротив закрыто, потому что очень жарко, когда поезд стоит, кондей не работает. Мешочки. Выделено нос. Лампы освещения. Еще по розетке. Сверху над спальным местом. Столик. Судя по всему, не складной. Две подушки. Походу не раскидывается. Это такая ширина. Набор приветственный. И приветственный набор тут. Начальник поезда. Мы его видели в соседнем вагоне едет. Ну, пожалуй, все. Расписание поезда. Аварийный стоп-кран напротив. Температура плюс 24. Плюс 24 температура. Вот там бойлер, есть кофемашина. У тебя есть? Мы находимся буквально в 10 километрах от населенного пункта. Интернет yok, связь yok. Леса, поля. Наш электровоз уезжает. По никому непонятным причинам смена электровоза. Обычно такое происходит, когда меняется напряжение, когда меняется административный район,
и когда меняются рельсы. Ну, тогда меняются и вагоны. Здесь, скорее всего, не знаю, я не вагоновожатый. Ну вот, по факту, один электровоз у нас ушел, придет другой. Но мне кажется, что в первом ходит электровоз, нас не будут менять на дизель. Просто, наверное, поставят другой электровоз. Вот, мы в Ижевске, собственно. Есть какие-то административные товарные здания. Вот это здание старого вокзала. Это наш поезд. Новороссийск, Пермь. Со всеми типами вагонов. Тут есть и плацкарт, есть и купе. Вот там Ижевск. Станция в Ижевске. Железнодорожный вокзал в Ижевске не в центре, совсем, слово совсем не в центре. Поэтому, ну, как бы и нет смысла выходить. Ну что там, привокзальная площадь, пара магазинов. Правда, я еще в карте приглядел, что там есть Додо пицца. Прикольно так. Выбежал из поезда, перебежал напротив, заказал себе пиццу. Ну вот. Ну, обычная привокзальная площадь. Ижевск достаточно крупный город. Вот, стоим здесь час 13 минут. Народ, разумеется, выходит. Во время долгих стоянок кондиционеры отключаются. Да-да-да, у нас кондиционированные вагоны. Слава богу. Вот, Ижевск. Красивые такие арочные переходы на другие пути. Народ ходит, разминается. Поезд не полный. Есть свободные купе. Может быть, потому что сходят как бы отсюда, наверное, в Пермь. Не очень интересно подсаживаться в поезд. Хотя не знаю по ценам. Может и интересней. Обычный зал ожидания. Все стандартно. Раздельный сбор мусора. Ижевск. Гостиница. Тут по первости стоял полицейский и не пускал никого. Проход закрыт. То есть как бы, ну, по логике вещей, вот приехал поезд, в нем как бы люди, вагоны не закрываются, купе не закрываются. То есть видно, что у каждого вагона стоит проводник, и его, конечно, задача не пущать. Но всякое бывает. Выход в город по мосту. То есть вот чисто теоретически я могу выйти в город по мосту. Большое количество сотрудников транспортной полиции. Касса дальнего следования. Красивый издал новый. Памятная доска Чайковскому. Вы знали, что Чайковский сын Удмуртии? Вот так-то. Досмотр. Ну, народ там бегает в город, покупает что-то в магазинах напротив. Наш поезд длинный, вагонов не считал, но длинный. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 20 вагонов, что ли? Походу, да, 20 вагонов. Плацкарт. Ну вот отсюда можно снять панораму привокзальной площади. То есть, когда пришел поезд, народу выпускали отсюда, эти ворота открывали. Сейчас закрылись, ты хочешь выйти в город, то через досмотр, через вокзал, чтобы, не дай боже, ничего не случилось. Вон там Додо пицца. Ту-дум!
Вот. Продолжайте наблюдение. А вот идет локомотив к нашему поезду цепляться. Ну, конечно, у нас еще 30 минут до посадки. А это люди с электрички. Здесь же переход такой, френдли, так сказать. Не по низу, а по верху. И на себе чемоданчики. Тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх-тюх. Из Нижнекамска. С Нижнекамска. А, еще лайфхак для умных людей. Вот видите, народ идет, спускается по лесенке и оказывается в городе. Ну, самый прикол в том, что точно так же можно пойти обратно. А мы, как идиоты, поперлись через вокзал, и нас там досмотрели на фото на выход. Смысл? Смысл, Карл? Где вообще смысл? Вот все, заходят люди спокойно, проходят. И вот уже у поезда оказывается. А вот локомотивчик другой. Цеплямба к нашему. А это товарняк. Чух-чух-чух. Зачем там было проверять? Да вот я говорю, я просто в шоке. Ну, что поделать. Соляви, как говорится. Это пригородный вокзал Ижевска. Можно так заглянуть внутрь. Тю-тю. Напротив Додо Пицца, слева пятерочка, все закрыто, кроме Додо. Додо тоже сейчас закрывается, на до 11 вроде как. А, побольше локомотивчик цепляют, длиннее. И походу это дизель. Не вижу рогов. Ну, то есть нас на дизель переключили, с электро на дизель. Значит, там где-то какой-то есть перегон, где нет проводочков. Вот и весь сказ. И вот там тоже отцепили какой-то локомотив. Тоже то есть здесь станция перецепа. А это электричка. Раз, два, три, 4. Питер, Москва отдыхают. 4 вагона электричка. Прикиньте, какая длиннющая. Это все народ из нашего поезда гуляет. Потому что, как я уже говорил, когда поезд стоит, внутри все отключают. И даже открывает и не открывает. Ну, во-первых, невозможно открыть в вагоне окно. Нет, в вагоне открывающееся окна. Такой спуск к поезду. И вот. Ой. Вот когда народ прибежал, садится, вот там садятся тоже на поезд. То есть чисто теоретически подразумевается, что вот тут вот можно спустить багаж. А я бы так вот посомневался бы. Моя сумка на колесиках сюда не влезет. Это скорее для колясок детских, что ли, по размеру. Вот.